Привет, мои дорогие друзья! Еще в мае, когда произошла сдача в плен защитников Азовстали, разделилось мнение, потому что по мнению украинской стороны это была эвакуация. Более того, это определение, эвакуация подхватили все средства массовой информации, как украинские, так и зарубежные. В свою очередь, российские средства массовой информации высмеивал данное определение также и я. Чуть позже, когда начало проясняться отношение азовцев к своему будущему, я сделал предположение, что все они будут обменены. Это предположение столкнулось с серьезной критикой. Вот это вот было написано, да, члены Азова, сдавшиеся в плен Азовстали, находящиеся в заключении, полностью уверены в том, что они пойдут на обмен. Думаю, по некоторым устроить что-то наподобие показательных процессов, но всех все равно обменяют. Это статус от 15 мая. В свою очередь, российская сторона, в частности официальные лица, в частности Бастрыкин, заявляли, что такого обмена не будет. Ночью в телеграм-каналах начала появляться информация, которой не все поверили, о том, что все иностранцы были отпущены. То есть про обмен еще не говорили, сказали, что борт с иностранцами, в частности со всеми приговоренными к смертной казни в ДНР, приземлился в арабской стране. Появились позже фотографии, а потом под молчание другой прессы, британская пресса об этом сообщила, что все они освобождены. Чуть позже начала появляться информация об освобождении азовцев, представителей полка Азов, которые находились в заключении, в частности, командование Азова. Эта информация подтвердилась, оказалось, что все командование Азова, в частности 5 командиров Азова, освобождены. А позже появилась еще информация. Когда я говорю «появилась информация», я не имею в виду официальные средства массовой информации. В украинских начало появляться это. Российские средства массовой информации я в виду не имею, потому что там информации этой не было. Начала появляться информация в Телеграм, потом в украинских средствах массовой информации начали сообщать о том, что все азовцы выпущены, обменены. Каким образом они обменены и на кого? Сообщается, что 215 человек, в том числе полностью все военнослужащие Азова, обменены на 55 военнослужащих Российской Федерации. В Телеграм начала появляться информация о том, что среди обмененных россиян есть летчики, а Киев не хочет менять на летчиков никого другого, только азовцев. Потому что начали возникать определенные вопросы относительно обмена азовцев. Средства массовой информации Российской Федерации хранили молчание до 11 часов, когда Минобороны Российской Федерации сделала заявление в результате сложного переговорного процесса по обмену сегодня ночью с подконтрольной киевскому режиму территории Украины возвращены 55 военнослужащих вооруженных сил РФ, Донецкой и Луганских республик, которым в плену грозила смертельная опасность. На момент записи этого видео ни одно федеральное средство массовой информации Российской Федерации не сообщило, на кого именно были обменены эти 55 человек. Что за 55 человек? Стало известно, что среди них 2 старших офицера, подполковник и майор, 6 младших офицеров, 4 прапорщика, 40 рядовых и сержантского состава, 2 военнослужащих Народной милиции ДНР, 1 военнослужащий Народной милиции ЛНР. Из 55 7 госпитализированы. Тогда же ночью, когда в Телеграм, исключительно в соцсетях, начала появляться информация, появилось сообщение также о том, что обменен был Виктор Медведчук. Позже средства массовой информации это подтвердили, и это официально подтвердила украинская сторона. Украина обменяла Медведчука и 55 россиян на более 200 своих пленных, в том числе 5 командиров с Азовстали. Я бы добавил полностью на весь полк Азов. Прямая речь Зеленского. Мы обменяли одного фаната России на 200 воинов. Сначала нам предлагали вернуть 50 наших людей в обмен на одного из тех, кто находился в следственном изоляторе Службы безопасности Украины. Имеется в виду Медведчук. Мы говорили, настаивали, число 50 выросло до 200. Украинская сторона утверждает,
что эти 55 человек не представляли абсолютно никакого интереса для украинской стороны. Опять-таки позже выяснилось, и опять-таки в соцсетях, что среди обмененных 55 россиян нет ни одного летчика. Что произойдет далее с 5 командирами Азова? Их поселили в комфортабельных условиях в Турции, такова договоренность, до конца войны они будут пребывать под личным кураторством Эрдогана, который будет следить за тем, чтобы они ни в чем не нуждались и чувствовали себя максимально в курортных условиях. Кого обменяли помимо Редиса, помимо Волыны, Калины и остальных, то есть в полном составе, из личностей, которых мы, возможно, знаем. Есть несколько медийных личностей, но ничем особо не примечательных, кроме того, что их фотографии стали известны вот всему миру. Вот этот человек. Освобожден Орест Казацкий, золотой голос Азова. Вот его фотографии личные, которые также я в свое время публиковал. 1488. Торты в виде свастики. Что написал Орест Казацкий? Он долгое время, конечно же, не был в соцсетях, но сейчас он уже там появился, и он в Инстаграме написал, что в принципе ничего удивительного. Ну, по всей видимости, в обмене. На фотографиях присутствовали разные люди. Мне, допустим, показался очень интересным вот этот парень в реглане с подписью «Каратель». Была освобождена боец Азова Птаха, которую в российских СМИ и среди российских военкоров, которые работают на Донбассе, называют снайпершей. Украинская сторона говорит, что она медик. Был освобожден как минимум один сотрудник СБУ по прозвищу Бурый, который, как сейчас сообщается, спрятал свои шевроны, спрятал свои документы и выдавал себя за другого человека. Из совсем интересных был освобожден Давид Касаткин, он же химик, который убивал пленных российских солдат. Он это делал под видео. Также он прославился тем, что угрожал убить мать Кадырова и расправиться с его семьей. Он находился в тюрьме ДНР, он выпущен. Был выпущен также полковник Бова. Полковник Бова известен тем, что он причастен к расстрелу мирных жителей Мариуполя. Морпехи в своих показаниях, причем массово, говорят, что 26 февраля приказал расстрелять группу из 6 мужчин, которые шли мимо Мариупольского металлургического комбината имени Ильича к магазину. Они не представляли опасности для военных, были мирными жителями. Бова приказал по рации подчиненному отработать по гражданским, в живых никого не оставлять. Открыв огонь из автоматов, морпехи убили 3 из 6 мариупольцев. Также Бова фигурировал в моем видео о расстреле мирного мариупольца, который проходил мимо. Военнослужащий его задержал, Бова приказал его допросить и расстрелять. Что и было сделано. Сообщается, что он отдал более десятка таких приказов. Он выпущен. Также на свободе теперь оказались двое, Фрост и Фокс. Они были приговорены трибуналом к смертной казни. За что? Константин Фокс и его сослуживец Николай Фрост были среди азовцев, которые были вынуждены сдаться в плен. Трибунал признает обоих виновными в совершении военных преступлений в расстреле российских пленных и мирных жителей Донбасса. Фрост прославился как автор жестоких по контенту телеграм-каналов «Танцуй, убивай» и «Мистер Фастовик». В интернете разошелся его клип, где под украинский постпанк азовцы добили раненого безоружного российского танкиста выстрелом в живот. В этом же ролике они мародерствовали, полили с крыш неэвакуированных жилых домов, использовали гражданских в качестве живого щита, глумились над телами погибших. Оба этих гражданина сейчас находятся уже на подконтрольной Киеву территории и на свободе. Что позже произошло, какое освещение было придано этому всему в российских средствах массовой информации? Ну, сообщается, что наши ребята вернулись, и это очень хорошо. Но здесь же сообщается о том, что у нас в ЛНР около 8 тысяч пленных. Сообщаю официально, что ни один из обычных
военнослужащих ВСУ, которые проходили по нашим спискам, вы помните эти списки, я их публиковал, обменен не был. Были обменены исключительно необычные люди, причем в полном составе. Уже на момент записи этого видео пришла информация, то есть до этого сообщалось о том, что будет две группы пленных с украинской стороны, 55 и 30 с чем-то, также военнослужащих Российской Федерации. Оказалось, что это не соответствует действительности. В общей сложности обменено 55 человек из расчета 55 на 215. У меня все. Пока.